Когда я смотрю видеоролики, опубликованные Александром Ветром и Еленой Дмитриевской, мне, с одной стороны, становится смешно, а с другой стороны, как-то скучно становится. Ведь эти люди, эти исследователи, уверяют, что группу Дятлова убили Манси в ритуальных целях. Убили, значит, где-то в ночь на 2 февраля. Так вот, эта версия, что их убили Манси, полная чепуха. Дело в том, что палатка группы Дятлова появилась на горе Холчахль не в ночь на 2 февраля. Она появилась там 22 февраля. И вот этот факт полностью уничтожает версию о том, что дятловцев убили Манси. Ведь это что получается? Манси, значит, убили дятловцев 22 февраля, что ли? Интересно. А чем занимались дятловцы до 22 февраля? Они же должны к этому времени вернуться. Они, получается, не вернулись, а что-то там продолжали путешествовать. И вдруг 22 февраля на них напали Манси и принесли их в жертву. Вот такая дурацкая версия получается. Так вот, я хочу еще раз повторить те самые доказательства, из которых видно, что палатка дятловцев появилась на горе Холчахль 22 февраля. Но доказательство, которое я приведу, оно будет очень длинным. Ну, знаете, это часто бывает. Само утверждение может звучать коротко, а доказательство, оно может быть очень длинным. Вот я приведу пример. Есть такая математическая теорема. Теорема Ферма. Ферма – это французский математик. Вот он там одну теорему выдвинул. Ну, я не буду рассказывать суть этой теоремы, это долго и непонятно. Скажу только о том, что доказательства своей теоремы Ферма нигде никогда не описывал. Он сказал так: доказательство, говорит, такое длинное, что долго писать. А ему типа было лень писать, вот он и не написал. Но через много лет какие-то другие математики уже повторно нашли доказательства этой теоремы. И доказательство получилось очень длинным. Это доказательство теоремы Ферма занимает 124 страницы. Можете себе это представить? 124. Это же целая книга получается. Вот какое длинное доказательство теоремы Ферма. Так вот, доказательство того, что палатка группы Дятлова появилась на горе Холчахль 22 февраля, тоже очень длинная.
Ну, я постараюсь рассказать коротко. Конечно, коротко, когда коротко рассказываешь, то не очень понятно. Но если буду длинно рассказывать, это действительно много времени займет. Как математика Ферма. Так что я коротко как-нибудь расскажу. Так вот, как мне удалось узнать, что палатка появилась 22 февраля? На горе Колчак появилась. Ну, на первый взгляд, тут все очень просто. Значит, 27 февраля около палатки побывал студент Коптелов. И где-то в метрах 15 от палатки, ниже по склону, он обнаружил шеренгу следов. Именно шеренгу. Как будто люди стояли в шеренгу. И было этих людей 8 человек. Ну, 8 пар следов. Но их следы были не в виде столбиков. Они были в виде ямок. И вот отсюда возникает интересная фраза. Если это следы дятловцев, это получается, что за 3 недели после установки палатки на горе Колчак эти следы почему-то не замело. Ну, ведь считается, что палатка, значит, была поставлена в ночь на 2 февраля, а найдена 26. То есть за 24, за 25 дней следы не замело снегом. Следы ямки. Как такое могло быть? Ну, ясно, что такого не могло быть. Ямки уж точно замело бы. Это следы столбики, да, может быть, за 25 дней и не замело бы. Ну, потому что они столбики торчат над поверхностью снега. Но следы ямки непременно замело бы. А раз их не замело, отсюда следует вывод. Эти следы оставлены не 1 февраля, не 2. Оставлены они, ну, где-то за несколько дней до того, как была найдена палатка. Ну, например, за 2 дня до того, за 3 дня, 4. Ну, наверное, уже не за неделю, потому что за неделю наверняка был или снег, или поземка, и эти ямки засыпало бы снегом. Так вот, мне удалось выяснить, что эти следы ямки могли появиться только после 21 февраля. Почему? А вот почему. Среди поисковиков был студент Блинов. И вот он рассказывал, значит, точнее он не рассказывал, по-моему, а в дневнике что ли записал. Не важно. Вот что говорит Блинов. 21 февраля он и еще некоторые люди полетели на самолете в сторону перевала. Полетели, но не долетели. Потому что началась метель и пришлось вернуться обратно. Понимаете? 21 февраля была метель. Раз была метель, значит, если там были эти 8 пар следов шеренгой, значит, их бы непременно замело. Раз их не замело,
Значит, эти следы появились после 21 февраля. То есть они могли появиться или 22 февраля, или 23, или 24, или 25. Почему я считаю, что они появились именно 22? Потому что это следы явно не дятловцев. 22 числа они были все уже мертвы, поэтому не могли тут оставить следы. Значит, это следы инсценировщиков, которые поставили, значит, палатку на горе, ну и вот наследили там. Так, известно, что поисковые группы были высажены в точках маршрута группы Дятлова 23 февраля. А раз они были высажены 23-го, то ведь не могло такого быть, чтобы инсценировщики в этот же день, 23 февраля, поставили палатку на горе. Их же вы могли увидеть. Отсюда вывод. Значит, палатка была поставлена 22 февраля. Такое у меня как бы короткое доказательство получается. Но на самом деле доказательство это еще длиннее. Дело в том, что из того факта, что следы не замело снегом, еще не все понятно. Вот смотрите, инсценировщики поставили палатку 22 февраля. Вопрос, а что они так долго тянули резину? Если группа Дятлова погибла, допустим, в ночь на 2 февраля, значит, инсценировщики должны были поставить, то есть совершить инсценировку, ну, где-то тогда же, 2 февраля, или 3, или 4, ну, или 5 даже. Почему они не сразу совершили эту инсценировку? Почему они не сразу поставили палатку на горе Холчахой? Тянули целых, 3 недели, скажем так. Зачем надо было тянуть резину? Так вот, ответ на вопрос у меня такой. Они не тянули резину. Они поставили палатку на горе. Они совершили инсценировку. Где-то примерно 3 февраля. Ну, или может 4. Но, тут есть одно но. Они совершили эту инсценировку. Они поставили эту палатку не на Холчахле, а на горе Атартен. Это открытие мне удалось совершить благодаря воспоминаниям таких людей, как вертолетчик Потерженко, следователь Каратаев, рядовой Сюникаев и медсестра Солтер. Тут вот получается, первоначально военным было дано задание совершить инсценировку на горе Атартен, а не Холчах. Вот они и совершили эту инсценировку. Где-то примерно там 2 или может 3 февраля, ну или 4 даже. Они поставили палатку на горе Атартен. А также расположили там трупы около палатки, ниже по склону. После этого военные сообщили в Ивлевскую прокуратуру, что они будто бы нашли палатку туристов
и 3 трупа. Ну, естественно, после этого Юдельская прокуратура начала следствие. Начала она следствие 6 февраля. Почему я говорю 6? Так на обложке уголовного дела написано же начало следствия 6 февраля. Кроме того, в уголовном деле есть документ от 6 февраля. Этот документ представляет из себя протокол допроса начальника Визжайского отделения связи Попова. Вот, значит, Попов рассказывает, что он там видел группу Дятлова, как они проходили через их поселок. И вот все это, значит, Попов рассказал 6 февраля. Вот отсюда, значит, я и делаю вывод. Юдельская прокуратура начала следствие 6 февраля. Но через неделю вышестоящие начальники передумали. Они решили совершить другую инсценировку на другом месте. Именно на горе у горы Калачахи. Ну вот и 22 февраля военные, значит, переместили палатку и трупы на гору Калачахи. Все, чего я рассказал, основано на фактах, рассказанных вертолетчиком Потерженко, следователем Каратаевым, рядовым Сунякаевым и медсестрой Солтер. Так, ну дальше рассказывать не буду, иначе разговор затянется еще на пару часов. А я думаю, вряд ли кому-то будет интересно еще 2 часа там слушать многочисленные факты, которые обнаружил я. Так что прошу верить мне на слово. А кто мне не верит на слово, могу посоветовать только одно. Посмотреть мои предыдущие 1000 видеороликов. Там у меня гораздо подробнее написано.